Смотрите, какое пиво. Где поросенок. Я, говорит, в свинью, говорит, напился. О, да, и превратился. Ой, мамочки. Так. О, он вообще-то... Оскар. Так, а где я уже потеряла то пиво? Магазин оптовой продажи, что ли, получается у них? Прям коробками. А, вот, смотрите, Козел. Велкопоповический. Козел. Прикольно. Такого я еще не видела пива. Козел. Так, а это что тут? А, вот это тоже какая-то свинюшка. Так, а вот какое пиво. Прикольно, какая упаковочка. Bubble Beer.